врете, сударь, врете, что не нужен в России поэт. С чистым сердцем под ваши упреки выхожу, как под пистолет, чтобы стали все люди, как братья, чтоб забыли про барыши. Я заброшу все ваши проклятия в голубую пропасть души. Мне не страшно глаза колоть, пусть из них вытекает капель, и тогда мне поможет Господь выиграть любую дуэль. Я люблю гулять по Москве, вспоминая запахи сосен, завалившись в гниющий сквер, созерцаю всемирную осень. И мир, на минуту представив, из таких же, как я, чудаков, я шепну с улыбкой Исаев, я шепну с улыбкой Тачков, где завсегдатаи салонов и кабаков сараев, я скажу с улыбкой Сафонов, я с надеждой скажу Посылаев, а где она, озорная попойка, где, освободившись от страхов, я воскликну, да здравствует бойка, я воскликну, да здравствует прахов, где там за что-то и заботу, где за терпеливость к нахалу, я руку пожму и в гонку, я руку пожму Битвалу. И когда рокот московский прокатится дрожью звеня, я крикну: «Браво, Рудковский! Вот так и хоть режьте меня!» Я люблю гулять, я люблю слушать Москву, улыбаться в толпе просто так, пинать по скверам листву и цитаты известных писак. Когда закончится бред, все меняющий слева направо, пусть каждый русский поэт услышит громкое «Браво!». Что мне до дуэлей и конкурсов? Я прошу лишь, чтоб мой оппонент сказал мне: а знаете, Корсунов, вы тоже отличный поэт.